Герои – это тот, кто творит жизнь вопреки смерти. Гер Дон. Андрей Зеленко в 2000 году был заместителем командира военно-транспортной авиационной эскадрильи Оренбургского полка. Сегодня работает инженером по контролю летной эксплуатации в Федеральном государственном унитарном предприятии «Оренбургские авиалинии». Полковник. 21 июня 2000 года Андрей Зеленко был за штурвалом Ил-76, выполняя рейс Махачкала-Астрахань-Новосибирск. На борту самолета находились более 200 дагестанских призывников, и ничто не предвещало беды. Вдруг на высоте полутора тысяч метров из строя вышли топливные насосы первого и второго двигателей. Затем отказы на приборной доске посыпались один за другим. Из-за подачи топлива только из баков одного крыла возник колен самолета, который со временем усиливался. В этих условиях командир экипажа сумел развернуть самолет к ближайшему аэродрому и около 30 минут вел почти неуправляемую машину. Перегорел вал трансмиссии закрылков, поэтому посадочная скорость была около 400 км в час вместо обычных 250 км. Шасси были выпущены аварийно. Командир экипажа приказал двум штурманам нижней кабины покинуть свои места. Этим он спас им жизнь. Уже в догонку им полетели битые стекла и остатки самой кабины. Андрей Зеленко ювелирно посадил горящую машину на самое начало полосы, чтобы иметь больше времени для торможения на земле. Сразу после остановки экипаж произвел эвакуацию всех пассажиров. Андрей Зеленко успел лично осмотреть самолет и убедиться, что никого в нем не осталось. Сам он покинул самолет последним и только успел отбежать на безопасное расстояние, как огромный лайнер с несколькими тоннами горючего на борту взорвался. Благодаря героизму и мастерству командира экипажа, все 232 человека на борту самолета остались живы. Нам почему-то кажется, что герои остались в далеком прошлом, что они вовсе не из нашей жизни. На самом деле герои есть и сегодня. И, может быть, живут даже в вашем дворе. А может быть здесь, где сегодня играете вы, играли и они когда были еще совсем маленькими. Сегодня имена этих ребят навечно вписаны в историю страны. Россия – это родина отважных и сильных мужчин. Россия едина в своем порыве защищать тех, кто нуждается в помощи.